Это стихотворение. А, и колонна, хорошо. Из питерских стихов и песен. Родившись на Васильевском давно, его считаю центром Ленинграда. Но дом уничтожила блокада. На этом месте здание кино. Потом на мойке жил я. В стране мерцал Исаакий в золотой обновке. Как разнились в богость обстановки и золото, горевшее в окне. Но возникали новые места. И было обживаться тяжело мне. На мутной пряжке в Пушкинской коломне у старого Калинкина моста. Так центробежной силой гоним, все дальше я перемещался робок за кладбище, за поле, в серый дым пятиэтажных купчинских коробок. А время незаметное ушло в моих часах, и сумерки пробило. Мне город мой родной теперь чужбина, отечество мне царское село, об этом вспоминаю всякий раз, к вокзалу торопясь ночным трамваем. И мы с годами город покидаем, а он с годами покидает.